В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Полномасштабный проект реформ, который анонсировал президент Украины Петр Порошенко, сегодня представлен общественности. Изменения в налоговой сфере, системе госуправления и предложения по борьбе с коррупцией презентовал заместитель главы президентской администрации Дмитрий Шимкин. Подробнее о приоритетах развития страны расскажет Юлия Боднар. Президентская стратегия развития Украины до 2020 года включает в себя более 60 направлений. Они охватывают все сферы государственного устройства и судебной системы. Основная цель реформ, говорит заместитель главы президентской администрации, европейские стандарты жизни и достойное место Украины в мире. Реализовывать план будет специально подобранная команда, которая так и называется Целевая группа реформ и исполнительный комитет акцент сделают на нескольких направлениях. Это стабильное развитие страны, это безопасность государства, бизнеса и граждан, это ответственность и социальная справедливость, и это вектор гордости, гордости за страну в Европе и в мире. Среди приоритетов полная модернизация военно-промышленного комплекса Украины. Воплотить стратегию президента Порошенко планируют за счет увеличения финансирования военной отрасли с 1 до 5% от ВВП. Кроме того, увеличить число военнослужащих более чем в два раза. Мы должны стать военным государством, которое должно обеспечить надежную защиту всех нас. Нас. Мы видим вполне логичным вступление Украины в НАТО, но чтобы вступить, необходимо выполнить их критерии. А для выполнения необходимо провести реформу охраны национальной безопасности. Развитие экономики и привлечение инвесторов также входят в число приоритетных задач. В соответствии с программой реформ до 2020 года ВВП на душу населения планирует увеличить в два раза и в 10 раз снизить инфляцию. Предполагается, что Украина войдет в двадцатку стран по легкости ведения бизнеса. Упасть в двадцатку, во-первых, это не самоцель, а потому что мы должны просто упрощать условия для ведения бизнеса и конкурировать не по линейным параметрам, а по создавать некий уникальный вот тот бренд Украины. Общественные активисты приветствуют экономическую и оборонную стратегию, но имеют ряд своих рекомендаций. То, чего не хватает в данном документе или в сегодняшней презентации, это словосочетание ⁇ Права человека ⁇ Мы все помним Евромайдан, и один из лозунгов ⁇ Права человека превыше всего ⁇ И почему-то права человека не вспоминаются, хотя это как раз европейские ценности. Абсолютно уникальный раздел президентской программы реформ – «Гордость за Украину». Эта стратегия предусматривает развитие отечественной науки, кинематографа, книгоиздательства и популяризацию спорта. В администрации главы государства уверены – это даст украинцам реальные основания для гордости за страну. Такова главная цель всех реформ. Юлия Боднер, Сергей Савчук, БТБ. А сам Петр Порошенко сегодня почтил память жертв нацизма. Он посетил мемориальный комплекс «Бабий Яр». Украина не допустит расовой дискриминации и возврат фашизма, заявил президент Украины в ходе церемонии. Трагедия «Бабьего Яра» напоминает всему миру, как опасна межнациональная вражда, подчеркнул глава государства. В годы войны здесь по разным оценкам фашисты расстреляли от 100 до 150 тысяч человек. Память жертв нацизма также почтили премьер-министр Арсений Яценюк, председатель Верховной Рады. Александр Турчинов и другие высокопоставленные чиновники. На протяжении 1941-1943 годов 100 тысяч невинных жертв Бабьего Яра, две трети из которых были евреями, были военнопленные, были православные священники, были психически больные из больницы имени Павлова, были тысячи простых киевлян, которых привели на это место и уничтожили только потому, что кому-то не нравилась их раса, их национальность, их воля. И я уверен, что сегодня это напоминает всему миру, как опасна война. Насколько мы должны ценить, пусть хрупкий, но мир. Это напоминает всему как небезпечна война. Насколько мы должны ценить, хай мир. Я думаю, очень символично сейчас, сегодня, на этом месте объединиться в стране. На месте объединиться Премьер-министр Украины Арсений Ценюк обратился к председателю Верховной Рады Александру Турчинову с просьбой созвать внеочередное заседание парламента 7 октября. Депутатам предлагают рассмотреть пакет антикоррупционных законопроектов, подготовленных правительством и президентом. Первые тендерные торги по электронной системе могут пройти в Украине уже в декабре этого года. С таким прогнозом выступили сегодня авторы проекта. Тестировать электронную систему торгов начнут в Минюсте. В качестве эксперимента сделают закупку на сумму до 100 тысяч гривен. Подробнее о подготовке расскажет Анна Каменева. Каждый год Украина теряет около 150 миллиардов гривен из госбюджета из-за непрозрачных тендеров. Система государственных закупок одна из самых коррумпированных в стране, говорят в Минюсте. Наконец 2013 года у нас каждая вторая госзакупка происходила у одного участника. Как проходили закупки, все прекрасно знают. Бумажный пакет подгоняют под отдельного участника условия, соответственно ни о какой конкуренции не может быть и речи. Рок жодну конкуренцію, і не може речі. Конкурентная среда появится, когда исчезнет бумажная волокита и коррупционные лазейки, уверяют эксперты. Ведь малому и среднему бизнесу будет проще стать участником торгов. Конкуренция снизит и затраты государства. Каждый захочет предложить наиболее привлекательную цену. Сама система будет работать на принципах государственно-частного партнерства. База данных и сам процесс контролируется государством. База данных и сам процесс контролируется государством. Код открыт, код доступен всем. А вот сервис и привлечение как можно большего числа участников к государственным закупкам, это как раз мы надеемся на развитый IT-рынок Украины, на предложение большого количества частных торговых площадок, фронт-офисов. При этом количество частных площадок не ограничено. Новые платформы или новые так сказать, фронты они не будут ограничены. Сколько будут желатель, так сказать, желающих, столько, столько стольких и подключим. Главное, чтобы они соблюдали минимум стандартов, технические стандарты, которые нужны для подключения к базе данных. То есть там не будет никаких бюрократических процедур. В декабре пройдут первые экспериментальные электронные торги по так называемым пороговым закупкам, то есть на сумму до 100 тысяч гривен. Сначала протестируют систему Минюст, далее Госуправление делами и Минэкономики. После такого тестирования эксперты поработают над ошибками и усовершенствуют систему, чтобы с начала следующего года расширить сферу ее применения на все закупки, которые осуществляют госструктуры. Анна Каменева, Александр Котель. of BTP. Бывший глава службы безопасности Украины Александр Якименко, главный подозреваемый в деле о расстрелах на Майдане. Речь идет о событиях февраля этого года. С таким заявлением выступил нынешний председатель СБУ Валентин Наливаченко. По его словам, подозреваемые в причастности к массовым расстрелам сейчас находятся в Украине и, цитирую, ходят на допросы в Генпрокуратуру. Как подчеркнул глава СБУ, расследование полностью завершено. Теперь дело должен рассмотреть суд. Напомню, в результате расстрелов на Майдане погибло 112 человек. Тем временем террористы продолжают нарушать режим прекращения огня за минувшие сутки. Боевики обстреливали украинских военных более 50 раз, сообщил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. Наемники вели огонь из артиллерии, минометов и стрелкового оружия. Кроме того, силовики отбили два мощных штурма аэропорта Донецка. Сейчас он по-прежнему остается под контролем украинских военных. Всего за сутки зафиксировано уничтожение трех вражеских танков, двух самоходных установок «Тюльпан», одного минометного расчета и более 50 боевиков. За прошедшие сутки геройски погибли 9 украинских военных, 27 получили ранения. В результате нападения пророссийских террористов на востоке гибнут и мирные жители. Один убит и трое ранены в результате обстрела жилого дома в Макеевке. Диверсанты так называемой ЛНР обстреляли блокпост Силату в Луганской области. По данным пресс-службы Донецкого горсовета, там также сохраняется крайне напряженная обстановка. Во многих районах слышны залпы арт -орудий. За минувшие сутки погибло трое мирных дончан, пятеро ранены. Национальный банк Украины опроверг информацию о том, что на территории АТО под контрольно боевикам представители так называемой ДНР планируют печатать гривну. Ранее некоторые СМИ сообщили, что на базе одного из полиграф предприятий Донецка террористы намерены изготавливать поддельные банкноты. Национальный банк заявляет, что эта информация – провокация с целью дестабилизации финансовой системы Украины, а также подрыва доверия населения к нацвалюте и нанесения ущерба имиджу НБУ. Согласно законодательству Украины, Нацбанк монопольно осуществляет эмиссию гривни и организует наличное денежное обращение. Изготовление поддельных денежных знаков преследуется по закону. Кроме того, гривня имеет высокий уровень защиты от подделок. Проверить подлинность купюры можно при внимательном визуальном контроле без применения специальных детекторов. Детальное описание всех видов банкнот, нацвалюты и элементов защиты можно найти на сайте Национального банка Украины. Германия выделит 25 миллионов евро на жилье для переселенцев в Украине и 500 миллионов евро кредита на восстановление инфраструктуры Донбасса. Об этом сообщила канцлер Германии Ангела Меркель в телефонном разговоре с президентом Украины Петром Порошенко. Собеседники обговорили ситуацию соблюдения режима прекращения огня. И, кроме того, речь шла о доставке и распространении немецкой гуманитарной помощи в Донецкой и Луганской областях, а также построении городков для более чем 4 тысяч вынужденных переселенцев. За минувшие сутки из плена освобождены 30 украинских солдат, сообщили в СНБО. Среди них 27 военнослужащих Министерства обороны, двое нацгвардии и один пограничник. Обмен состоялся в присутствии представителя ОБСЕ. По словам председателя СБУ Валентина Наливаченко, за последние две недели освобождено 468 граждан Украины. И в целом после подписания Минского протокола 5 сентября террористы отдали более тысячи украинских военнослужащих. Президент Украины Петр Порошенко отметил государственными наградами военнослужащих, офицеров милиции, СБУ, сотрудников Госпогранслужбы. Всего в президентском указе 159 участников боевых действий, которые проявили мужество и героизм при выполнении задач в зоне АТО. 33 воина награждены посмертно. Полный список награжденных опубликован на официальном сайте главы государства. Компромисс между Украиной, Россией и Евросоюзом в вопросе газовых поставок будет достигнут в ближайшее время. К такому выводу пришла группа украинских экспертов. По их мнению, эскалация газовой войны невыгодна ни одной из сторон. Подробнее расскажет Оксана Прыжко. Разные подходы в вопросах образования цены на газ – вот главная причина, которая, по мнению экспертов, помешала достичь результата на трехсторонних переговорах в минувшую пятницу. Украина, как и раньше, согласна покупать газ по рыночной стоимости и требует навсегда закрепить такие правила торговли с Россией. «Газпром» же никак не хочет расстаться с газовым крючком и в одностороннем порядке предлагает Украине скидку. Основное противоречие, которое существует, ну, насколько можно понять, в переговорных позициях, оно было в принципе и летом, это то, что Газпром предлагает скидку в 100 долларов за счет принятия постановлением правительства РФ об отмене экспортной пошлины на газ, который поставляется в Украину. То есть таким образом, вместо 485 получается цена 385. То есть Украина в данном случае не устраивает именно сам формат, каким образом предоставляется эта скидка при уже согласии, по сути дела, с ценой. Дальнейшая эскалация энергетического конфликта чревата последствиями для всех трех сторон газовых переговоров. В частности, Украина, недополучив недостающий газ, а это по разным оценкам от 5 до 8 миллиардов кубометров, рискует получить проблему в промышленном секторе и в сфере жилищно-коммунального хозяйства. Россия же может стать виновником срыва поставок газа в Европу. Мы начали приближаться к компромиссу. Мы начали приближаться к компромиссу. Наконец, начали решать вопрос оплаты долга, поскольку он есть. И как ни крути, его надо Решать. Будет организовано решаться возобновление поставок газа, поскольку без них, если не будут возобновлены поставки из России или ЕС, гарантированные в достаточных объемах, мы просто можем выйти в декабре-январе на ситуацию, когда у нас не будет давления, чтобы поднимать газ из подземных хранилищ для собственных потребителей и для транзита транзиту. Учитывая взаимную зависимость, компромиссное решение по поставкам газа не за горами, прогнозируют эксперты. Очередной раунд переговоров ожидается уже на этой неделе. Оксана Прыжка, Олег Павлюченко, БТБ. По мнению другой группы экспертов, Россия намеренно затягивает переговоры по газу, чтобы оказать давление на Европу. Аналитики считают, что скидка в 100 долларов за тысячу кубометров голубого топлива на ближайшие полгода не поставит точку в газовом споре. Таким образом, «Газпром» хочет добиться выплат от Украины, последствий укрепить свои позиции в стокгольмском арбитраже. Также в стратегических планах России уменьшение транзита газа через Украину. Если мы их как постоянные примем, тогда стокгольмский арбитраж автоматически приостанавливается. Мы же достигли компромиссных договоренностей. Если это принимается как временное соглашение до решения арбитража, да, тогда есть смысл. Просто она все подлаштовывает таким чином, Просто Россия все подстраивает таким образом, чтобы потом перевести стрелки, как обычно, на Украину. И во-вторых, получить от европейской стороны то, что ей нужно. А нужно ей две вещи. Первое ⁇ это исключение для газопровода ОПАЛ из третьего энергопакета и запуск на полную мощность Северного потока. И второе ⁇ согласие на Южный поток. Российский оппозиционный политик Михаил Касьянов, который в начале 2000-х возглавлял правительство Федерации, предсказывает коллапсы российской экономики. По его прогнозам, это может случиться примерно через год. Среди причин санкции, введенные международным сообществом в ответ на политику Кремля относительно Украины и вероятное снижение цен на нефть. При сочетании этих факторов финансовые резервы страны через год будут полностью истощены. Уверен, бывший российский премьер. Уже сейчас Владимир Путин способен спасает Роснефть средствами из госбюджета. А затем ему придется таким же образом спасать и другие концерны, заявил Михаил Касьянов. Украина предложила Латвии выступить третьей стороной в спорах с Россией, которые будут рассматриваться в Европейском суде по правам человека. Об этом сообщил министр юстиции Украины Павел Петренко после встречи со своим латвийским коллегой. Гайдис Берзниш, в свою очередь, заявил, что не видит в этом препятствии и отметил, что для окончательного согласования вопроса необходимо привлечь также Министерство иностранных дел Латвии. И сегодня же Лефортовский суд Москвы пролил арест украинского кинорежиссера и сценариста Олега Сенцова. Он останется под стражей как минимум до 11 января следующего года. Эту информацию подтвердил его адвокат Дмитрий Динзе. Напомню, Сенцова задержали российские правоохранительные органы 11 мая этого года в Крыму. Следственные органы Российской Федерации обвиняют украинского кинематографиста в подготовке терактов. В августе Московский городской суд отклонил апелляционную жалобу на содержание под стражей. Активисты Евромайдана в польском Гданске получили премию Леха Валенцы. Подробнее в сюжете Юрия Макеева. Еще не Украина. Ни слова, ни воля. Еще нам, братья Украина. Сегодня в Гданьске чествовали активистов Евромайдана получать престижную премию Леха Валенция. Как с президенту Польши приехали все лауреаты этого года: Виталий Кличко, Руслана, Евгений Нищук, Ольга Богомолец, Татьяна Черновол, Дмитрий Булатов, Андрей Парубий, Олег Тягнебок. Лех Валенца приветствовал украинцев и подчеркнул, что мир сейчас должен быть солидарен с Украиной. Крупнейшие страны дали Украине гарантии, когда Украина была разоружена, гарантии ее неделимости и защиты интересов. И эти гарантии были выброшены в корзину. Мы так не можем. Свободный мир не может с этим согласиться. По словам Валенцы, эта премия – дань Евромайдану и сотням тысяч украинцев, готовых бороться за свою проевропейскую мечту. То, что сплоченность Украины поможет стране выстоять в тяжелые времена, подчеркнула в своей ответной речи певица Руслана. Мы гордимся своей страной, конечно, и мы все еще вместе. Не только ради этой сцены, но и для нашей борьбы против Путина, против российской агрессии, чтобы спасти Украину, сохранить мир и спокойствие. Виталий Кличко назвал символичным то, что вручение премии прошло в Польше, в стране, которая поддерживает Украину в трудные времена. Ця нагорода – це відзнака это награда – знак отличия миллионов украинцев, которые стремятся жить в современной демократической европейской стране. Премию Леха Валенца вручают с 2008 года. Премиальный фонд – 100 тысяч долларов. В прошлом году ее лауреатом стал Михаил Ходорковский. По традиции церемонию проводит сам Нобелевский лауреат Лех Валенца в свой день рождения. Ему исполнился 71 год. Это вся информация к этому часу в завершении выпуска об ожидаемых событиях вторника 30 сентября. До встречи. В чем причина валютных колебаний и как укрепить гривну? О результатах работы отчитается Национальный банк. Новые рынки сбыта. Как победить в торговой войне с Россией? Это центральная тема намеченной встречи чиновников и предпринимателей. Когда дойдут до суда резонансные уголовные дела, возбужденные в течение последних нескольких месяцев, генпрокурор Виталий Яремов встретится с прессой.